Знаете, вот за другие области бьются, да, там конкурентов очень много, разных политических партий, там кого-то не пускают, пикетируют. Видели, да? Конечно, Только да. назначили, уже снимают. Мне конкурентов не было. Значит, никто меня не пикетировал. Эээ, собственно говоря. Единственное, что надо сейчас администрацию создавать самую. Как такой администрации не было. Просто там в Сватово сидели несколько сотрудников, а кто-то сидел в каком-то районе, кто-то в каком-то селе. То мы сейчас всех переходим, и милиция переехала. Переходим, чтобы переехала служба безопасности, прокуратура, Второй судов нет. Нет судов. У людей масса проблем административный суд. Нет вообще, не, не существует. Понятно. Апелляционный суд не существует. Банковская система парализована. Я сам не могу снять деньги. Не то, что кто-то наговаривает. Значит, я понимаю, есть какой-то риск. Думаю, а вдруг завтра придут, захватят. Уже ж пережили оккупацию Северодонецк. Людей вечером на Северодонецке Вообще никто не ходит. Пуст. Я такого не видел. Комендантский час, Никто не устанавливал такого час. Люди Л еще... ЛНР устанавливали. Люди учили. еще час. Да, они устанавливали. Люди, люди по привычке. Да, по привычке абсолютно очень... Ну, такая картина неприятная, идешь такая огромная площадь, идешь... С... Меня, с... Не меня не, не уговаривали ну что меня уговаривать? Я и сам понимаю, какая ситуация. Здесь нужна была компромиссная фигура, ту, которую воспринимают. Я ушел, собственно говоря, у меня с населением не было проблем. У меня были проблемы с руководством партии региона, в области. Значит, они были против меня и, собственно говоря, они поехали к Ющенко, сказали, что вот мы победили мы хотели бы иметь своего губернатора. Собственно говоря, что Ющенко и проявил мягкотелость и, будем говорить, сдал. Или как сейчас модно называть в Украине слил, Да? Значит, я больше на него имею и на партию регионов. А люди здороваются. Вот эти то вы видели они узнали все раз нету абсолютно никакой нету что говорят вот те вас не любят эти те, да нету такого вот это раз этом все вы, тут уже никто их не э, знал что вы тут будете это просто люди которые заехали Третий, десятый, ну, рассказывали. Же. Ну а как вообще предложение поступило? По телефону, или вы где-то пересеклись, или. Вот Нет, абсолютно. Я думаю, что администрация президента а -а -а. Ну, искала, проводила какие-то там, кто бы мог в данной ситуации ну, не вызвать какой-то агрессии, а как-то Наоборот, успокоить ситуацию. Ну, собственно говоря, поймите, если я бы мог отказаться от Закарпатья, от чего-то другого, но тут бы сказали, что фактически Струсил. посчитали, да. Я... Так, вас на славу просто взяли? Нет, я просто понимаю, что да, здесь не мед, здесь. Не несчастье, в котором мы находимся, счастья здесь нету, что очень трудно будет, и фактически мы пришли, администрации нету, денег нету. И все это браурные э, ЗМИ, которые распространяют, что на Донбасс идут деньги и деньги. Я поднял вчера на заседании, вы не были вчера, не, заседании, которые мы собрали всех руководителей, э, Управление капитального строительства. Сколько на счету? Ноль. Сколько поступило? Ноль. Что построили? Ноль. Вот все. Угу. Администрация сегодня гола, босса и без рубашки. Какие Значит, у вас отношения с силовиками? Потому что вот в счастье, мне кажется, что силовые ведомства имеют больше вес ну, большую власть, чем, вот как мы видели, казны нет, ничего нет, пенсии нет, а все-таки снабжение у армии, у добровольческих батальонов, какой никакой. Ну, во-первых, они не имеют статус добровольческих, они имеют статус военной части. Так, прошу прощения. Да, это военнослужащие вооруженных сил, это не подчинение МВД, не подчинение не министра обороны господина Гелитеев. Я не уникал в как они снабжаются, что они кушают. И это проблемы Министерства обороны. Я не командую военными формированиями, поэтому... А к тому мы, не возникнет просто конкуренция между, скажем, гражданскими линией управления меня, и войсками. Нет конкуренции, мы хотим иметь. И мы, и так поговорили с господином Мельничуком, Сергеем что Ш то давайте мы будем, мы работаем на одно государство, не устраивать каких-то показательных и тех, и других. Есть какие-то вопросы. Сели на публику сегодня выносить это только на, чтобы российские СМИ об этом писали и на радость. Луганской Народной Республики. Нет. Вот они там. Есть, да, есть вопросы. И нету сегодня э, такого подразделения, где нет проблем. Потому что проблемы создали не мы, проблемы создала война. Вот. Поэтому мы поговорили, что меняли с телефонами, что случится, что, где, я, не стесняюсь, я могу абсолютно, с... тем более мы знакомы с Майдана. Мы я вы пришли с Майдана, я пришёл с Майдана, мы друг друга знаем по Майдану, поэтому давайте мы боролись против режима Януковича, свергли его. А теперь давайте будем сражаться между собой. Это будет дело речь, поэтому я настроен так, чтобы мы тут улаживали все мирным путем. Если я сказал, я вот несколько раз разговаривал с Леонидом Даниловичем, он не знает, потому что я при нем работал председателем Закарпатской областной госадминистрации. Он сам звонил, я ему звонил. Он сегодня спрашивал, ну что там, стреляет. Я говорю, вот сейчас кругом проеду, я вам позвоню и скажу. Он тоже переживает від него не политическая ответственность за это все. Я йому предлагал, що я готов только под місією ОБСЄ. То есть я ну, посчитал, почему то їх выше, чем тих, які поставлені українською ЛНР, легітимною. Приглашайте Таруту, приглашайте її скажу. Так или нет? Так, конечно. Ну, не он составляет списки, списки составляет э, это, ОБСЕ. Ага. Значит, э, поэтому вчера приехала э, иностранцы там, с ООН, с ОБСЕ, я даже не вышел. Ну, что приезжать и все время э, говорить о чем-то? Ну, ага. сегодня надо делать какие-то реальные шаги. Первым надо, что я приехал сегодня? Зима. Зима, вот, пару дней, и все тепло пройдет, начнется дожди, потом начнется снег, холода, эээ, электрика, будем мы с электрикой, есть ли у них уголь, есть как возить, что надо для этого сделать, эээ, завтра я буду приглашать всех, линии не в них, электропередач, линии а в другой организации. Он сегодня сказал, что он видит о том, что эээ, им надо усиливать мощности, начались холода, люди начали еще не топить печки, а электронагревательные приборы включать и тому подобное потребление электричества населения. Тем более, он уж ЛНР что нас, я сказал этому Сергею Мельничуку, если там вы увидите кого-то, скажите, что не, ну, по-русски ну кто обстреливает то, что, с чего ты живешь? И они обстреляли, а мы-то восстановили, а они же не восстановили. Конечно. Вот сегодня да. вы, вы говорили, да. Лукан без света, да. Лукан... а как воду закачать без электрики? Невозможно. Проблемы будем сегодня, чтобы мы были с газом, с светом, с водой, чтобы были с хлебом и с продуктами, чтобы ну, люди перезимовали. Я, не, я понимаю, что это уже не будет того комфорта, который был до войны. Но, ну, в крайнем случае, там, где контролирует власть, люди не должны это ощущать. Вот здесь, если нет тарелки у жителя местного, то он принимает передачи ЛНР и видит там, как каратели караются. Жители счастья каждый день, понимаете? И живут... И знаете, и так далее. Э, То есть, я сегодня Мильничубу сказал, да? сказал. Я говорю, а? э, вот когда был белый, пока э, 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 его не застрелили при задержании, но российское телевидение, вот начиналось с белого и кончалось. А. Не стало белого, появился Айда. Э, даже Айдар уйдет куда-то, они найдут третьего. Ну, сети, а? сети, они найдут. Если не найдут, они выдумают. Mm -hmm. это Ну, вот не с, тому, этим, да, с этим бороться невозможно. Mm -hmm. и э, Возможно, но в крайнем случае я бы хотел, чтобы наше телевидение было более правдивым. И более правдивым был господин Лысенко, как речник. Э, потому что он mm -hmm. говорит те вещи, которые абсолютно не имеет э, реальности на местах.